Сбежала. К diss -к diss. В холодок спряталась. Потому что у нас такое пекло, все прячутся в холодок. Уже 27 градусов на улице, а еще только 11 час. Привет, мои дорогие подписчики! Всем вам привет! И не подписчики, подписывайтесь на мой канал. А мы идем на ярмарку. У нас сегодня ярмарка. Посмотрим, что там будет продаваться наверное, уже мясные, молочные запретят продукты. Потому что быстро портящиеся и мухи летают. И комары. Да, комары и мушки, что хочешь, на нас нападают. Так что посмотрим, что нам там будут предлагать. Овощи, фрукты, я думаю, такое. Халвы надо купить вкусные. Да, есть сало и мясо. Ну, у кого есть холодильники. Да. Да. Он Алена продает. Да. Где я у нее покупала? Да. 50 гривен. Ну, Алена. А тут огурчики. Почему огурчики? 25 гривен. Ну, конечно, дешево. Я вчера Спасибо. взяла на оптику 25 Кабачки по 12 Солодкие и ривны. И кабачки здесь есть Но нельзя же подойти, толпа Почем кабачки? По 25 Кабачки Персик 65 Кабачки 25 Да, сало мясо есть Не запретили Абрикосы Абрикосы по 55. Шути. Абрикосы. А вы? Черешня 85, солодка. А Картопля свежа 26, кабачок 26, цветная капуста 35. Такое солнце, Такая жара, ничего не видно, так что не критикуйте сильно. А, халву надо спросить. Потом. Халва, надо халва, но только не здесь. Так, яйца 57, 37, 38. такие крупные яйца, я сама не Почем? По 20. По 20? рубль 99. Обалдеть, такие дешевка. Такие крупные. а вот зелень, зелень мелень. Зелень 15, жарко зелени. Вот уже венички продаются. Огурцов нет, веники есть. Ну еще грунтовых нет. Сало, мясо ждут покупателей. Кто-то вчера рассказывал, за руки хватали, только купите. медок. Мед баночка литровая 170. Ой, что-то пахнет клубникой. Ой, абрикосы. Абрикосы даром, наверное, А, клубника там точно пахнет. Боже, бьются, бьются. Бьются за абрикосы. А почему она? Банки мой Я даже не увидела, почему. Да, да, да. Такая толпень. Хорошо, давай, давай. Я скоро... А вот здесь вкусненько. Mm -hmm. По 350, по 300. Вот малина 100 гривен. Килограмм. Черешня 60. 85, абрикос 55, полуница, солодка 90. Держу цену. Кто у них будет покупать? Да. Пися. Домашні? Домашній яви. Домашні? А по чому? А по чому огірочки? Де тут, покажіть мені, де тут показує скільки кілограм стоїть, який цей? Цін. Оце? Ціна. Де? Я хочу давно. А яке не маха? 26 гривень, 520 грамм. Бачите, почему? 50 гривень. У герочки, а здесь Здесь 60. Белозирка 70. Абрикос 50. 80. Черешня 90. Лохи на 200. Сейчас продолжим, наш спир На потребы Рыба есть. Да, ничего не запретили. Но все равно. Есть пробелы, места свободные. Фиалки продают мои любимые. Почем фиалочки. Красота. Да? Да. 200 гривен. Фиалка, да? Да. 150 глухими. Черешня 60 А почем сало? 180, 150. Давай ага. через 150, 160, 180. К вечеру будет по 50 отдавать. Куличка. Домашняя. А почем куричка? 70. Ага. Нормально. На опте 50. 50. Сало, мясо, пожалуйста. А почему сало у вас такое красивое?

яблочко 170 яблочко 170 Не, мы все дрижем ну, надо, вот, так вот Можна доведем, такая дрижем можно маленькую можно всю и там такая самая я скажу, что... цены держатся на мясные продукты держатся цены 170 150 сало видишь 170 ну сейчас они подешевле упадет. Добрый день, а, Иришка. Иришка наша. Да, да, да. Дякую, девочки, Готуйте за то, Мы Я за вами тоже слепкуем.

150 такой был маленький кусочек. свежая свежесенько. Так что все, есть сало 100-150, даже написали. Вот как мы любим. По 50. У кого 50 щека, у кого 90. герочки 50. Ну, все ясно, да? Никакого вида нету. Зелень мелень. Вкусно пахнет мяты. Мяты По 200-250 голубцы, котлетки. Не, страшно покупать. Крыло 125, индюшка. Индюшка 125 крыло. Крыло 125, а мы говорим, Боже, таке, бо це да де вкусно, до ходиться. Да. <с Powell> По <палов> Боже, кабачки. Почему кабачки такі дорогі? 30 і 25. 30 і 25. Де ж тут сінула кабачки на весь Зелень по 20. Можно и по 15 купить пучочек. Кропчик. Красота. Да, Зелень какой. рано закрывать. Говорят, еще рано закрывать. А почему кропчик? 20

Ярмарка большая. Есть даже обувь, подушки, одеяло. Все, что хочешь. Вот такие платья красивые, но очень жарко. Выбирай себе платье, смотри. Горошки бабочки, класс. Красивая. А ты у нас не модная? Нет, я уже старушки. Мы еще молодые. Ну что ж ты в старушки нас записываешь? Это же на ярмарку немало этих мышей. А, лишние все попадали из дерев. Нет, Валя, кажется, нема